Сверхважно. Всем, всем, всем. Дыхание сердцем. Раскрыта тайна могущества сердца. Спасение. Могущественное, многомерное дыхание сердцем. Проводник Ольга. Видео содержит прямую передачу. Мир, пробудись, прах эго отряхни, и мысли новый путь открой, и чистый, и прямой. Слушая это внутренним звуком души, утверждайте благодарность тебе, свободная терра, единение, освобождение. Когда выносим благодарность планете через передачу другим, силы у нас в сотни тысяч раз восстанавливаются быстрее и больше. В нас каждом, кто это передает. Все уроки этих видеопередач, они практические. И чтобы усилить более быстрое принятие, высвобождение, понимание, есть необходимость прослушивания предыдущих видео этого канала. Ложности здесь нет. Здесь истина горит, пылает. Планета силу и свободу обретает. В эти временные рамки каждый день идет исключительным наполнением самого себя. Время сейчас находится в стратегической биоактивации. В нем происходит биоактивность. И эта биоактивность стратегическая дает множеству существам вынести на поверхность все изломы, все те покаяния, которые проживали в страхе, во тьме, в повиновении. И ответственность никто никогда не снимает, а наоборот, принимая ее, эту ответственность, утверждая, воссоздавая ответственность не человеческую, а ту настоящую, божественную ответственность, которая дает непомерную силу и дает уникальную возможность. Это исцелить множество энергий. Исцелить сейчас. Исцелить это навсегда. И в единении своего дыхания, сознания, и в промежутке между вдохом и выдохом есть небольшая составляющая, которая называется огнем, сиянием. Это когда между вдохом и выдохом происходит касание сознательного, бессознательного, с более высоким аспектом вас в вас. И здесь можно сделать неимоверный фурор всему, что было. Изначально принимая, что вдох и выдох – это основа вашего жития всего. Принимая такую ответственность и возвращая этому дыханию своих составляющих, единство сознания, дыхания, вы утверждаете торжественность самого «быть», и в этом непомерная сила. Это тот секрет, который так далеко спрятали от вас. И вот между вдохом и выдохом всегда есть тот арсенал силы небесного, космического христосознания, которым человечество, множество обладает. Его можно назвать звук души, вдох-выдох, единение. Звук помыслов небесного творения Творца. Вот только вдумайтесь, какая мощь звучит вот в этом. И это доступно множеству из вас. Усилием воли намерения коснуться, соприкоснуться с этим. И стать этим пониманием. И здесь будет этот звук величия небесного Творца, хорал небесных, «Я и есмь». И он внутри. В дыхании каждом вашем. «Я и есмь» – космическая сила света. «Я и есмь» – победа света. «Я и есмь» – тот силовик победы света. «Я и есмь» – дыхание мира, мироздания. Дыхание мира, мира, мира. Мира свободы. Мира свободы. Мира свободы. И если вы эту практику произносите, утверждаете, проговариваете, выносите на актуальность своего сознания, дыхания, без чего вы не можете существовать, тогда она становится главенствующей в вас. И траектория мыслеформ ваших становится нелинейной, а более ускоряется и более расширяется. И тогда ваш градус познания становится более ярким, многогранным, и ваши мысли становятся усиленные, начинают обладать силой. И может быть вначале это покажется непривычным, но это так естественно для существ божественных, одетых в человеческую одежду.
Это естественное, то изначальное состояние, дарованное Творцом человечеству. Мир, мир, мир. Свобода, свобода, свобода. Жить, жить, жить. Индивидуальность, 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 созерцание, творение, дыхание. И вдумчивость раскрытия могущественных тех просторов космоса внутри себя. Человечеству необходимо принять ответственность. Ответственность. Ответственность за каждый свой вдох, за каждый выдох, за дыхание свое. И сознательное, мыслительное сотворение самих себя в себе. Руководство свое взять самому в себе. Индивидуальность. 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 И это все можно охватить захватом силы космоса души в той непомерной честности для мира. Мира. Мира, мироздания. Мира, мира, мира. Осознание единения внутри самого себя, соглашение с самим собой, признать как основу себя. А все соглашения внешние, социальные, родственные, кабальные, эгрегориальные расторгнуть. И как можно честно и скорее. Настойчиво, многоразовым утверждением расторгаю, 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 исключаю, удаляю, свободу обретаю. Где я нарушил, там тоже выйти и освободить. Ибо есть у множества из вас, также были соучастниками всей этой гермафродической, хаотической безвольной системы Люцифера и сатанистов. Одновременно необходимо выходить оттуда, четко признать себе, что вы были соучастниками и пока что являетесь этим утверждением, что вы выбираете сейчас. И тогда это происходит. И это проявляться будет явно в ваших энергосистемах, в ваших мыслеформах, в вашей окружности головы. Вы перестаете питаться отходами нигилизма, тем пластом энергии, который находится на уровне планеты. А создаете свое намерение, свой моментум, признать божественность, небесную, небесную, небесную божественность, первичной. Ибо вся жизнь состоит из движимости проживания, дыхания. Вся цикличность ваших жизней, вашего восприятия, понимания циклов планетарных. Только из-за того, что движет всем этим небесный Бог. Небесное воительство. Небесная божественность. Признав все это, обретаешь крылья силы света. Каждый. Но каждый должен сам в себе, и над собою это сотворить. А ответственность, божественная, она другая, она силу дает. И чем чаще она звучит в ваших произношениях, в ваших помыслах, чем внимательнее вы следите за своими словами, мыслями, тем сильнее вы становитесь, тем материализация вашего изобилия, здоровья становится проявленной. И тем быстрее мир проявляется, и тьма уменьшается, рассыпается. Чем сильнее будет этот свет, ясность этого вдоха-выдоха, принятие этого, тем тьма быстрее уменьшится, рассыпется. И все, что нужно, это восстановить этот восход солнца внутри себя. Во вдохе-выдохе своих настоящих мышцах силы света, окружность головы. Когда желаешь мира, мирозданию ты силой мироздания наполняешься. Да вспомнишь ты все это, наконец. Ты человек, ты человечество. Да вспомни ты сейчас об этом. Мир в пожелании, в благодарении творению Творца, планете сотни тысяч, миллионы раз придаст вам каждому из вас ту силу ясности и понимания, ту мудрость, так необходимую сейчас. Мир. Когда звучит этот звук, мир, дыхание другим стает. Не хаотичным, не бессвязным, а ровным, чистым, мощным, вдохом того могущества, небесного царя.
Царя света, Царства Небесного, внутри себя в себе открой ты, человек, и поделись ты всюду и повсюду, чтобы мир восторжествовал сейчас, везде и всюду, убрав всю ложь и лицемерие с гортани ты своей, окружности головы, лица и шеи, ты восстанавливаешь индивидуальность, так свою. Тогда не управляем ты каждый человек, ты человечество. Рассыпешь все ты страхи, выбросишь, растворишь ты их, и тьма рассеется в тебе и вокруг тебя, в твоем домашнем окружении и в мире, и в стране, и на планете. И только ярость силы света воссоздай, и поднимись с колен, ты человек. Ты человечество, восстань. И отпусти ты Люцифера, страх пред ним, пред всеми теми его служителями тьмы и ада, отпусти. Верни ты их сотворенное им, верни ты им. Свое же расторгни немедля. Наполни светом утверждением, что выбираешь ты теперь. Благодарение за все должно звучать первично. За то, что ясность обретаешь, за то, что двигаешься, за то, что прикасаешься к еде, к воде, к дыханию. Восторжествует та праведная, космическая благодарность во мне. Во мне ты каждый утверди. И на планете мир. И это и есть одна из граней божественности, той небесной. Благодарение дыханию. Благодарение. Передача идет у моря, и морская та пучина, гладь, штормит, и утверждает жизнь в движении своем, в дыхании морском. И если, познавая мир, ты возвращаешься в свое глобальное сейчас, возвращаешь сам себя и помыслы свои в свое глобальное сейчас, ты сможешь ощутить, увидеть по-другому то, что происходит в мире. И это даст тебе ту надежду, ту веру в Бога там, внутри себя, тебя, у каждого тебя. И передавая этот звук космический, могущественный, он виден морской волне, в морском том созерцании, что мир божественный, вот уже касается тебя, и сердца твоего. В этом понимании мы хотим дать такую теорию. То, что мы называем теория, это не теория. Это ясность понимания себя в себе. Быстрее всего это будет больше ясности, понимания. И очень много уже есть того, что привычно для человечества стало, что мешает мне. Море находится тоже в каком-то спокойствии, ожидании. Такое впечатление, что мир, тот, о котором много раз было здесь сказано, и который много звучит, очень верим, в ваших сердцах, наступил. Поэтому море, оно тоже обладает новизной голубизны, что-то происходит. Происходит как-то, очень явно это видно. Что значит явно видно? Это значит, ты не просто это видишь, а ты весь внутренний организм, как мы привыкли себя считать, что мы человеческий организм. Он это все чувствует. Ощущение у него, что он вернулся уже. Шагал, бежал, останавливался, а сейчас такое впечатление, что сам мир, о котором мы все время говорим, он пошел к нам навстречу. Он двинулся к нам. И при том, когда туда все двигается, оно непредсказуемо. Оно очень может быть резким, очень может чуть внезапным. И благость его, кажется, перехватывает дух. На самом деле усиливает, расширяет дыхание. И вместе с тем ты огромной массой своего сознания, почти всем сознанием, осознаешь, что это реальность. Та настоящая реальность, которая существует в этом мире. Как можно больше ушло? Ушла вот эта иллюзорность обмана. Проживание жить и служить кому-то непонятному. Это и есть частица того перехода, который ждут сердца.
Не умственные ложные эти в кавычках дилеммы догмы, а это сердца. И сердца, они видят у многих уже, очень многих, даже если впервые, они раскрытием своим начинают вдох делать. Когда сердце вдыхает, лопатки сходятся внизу, грудная клетка расширяется, осознанно, осмысленно, вдыхая сердцем. Раскрывая грудную клетку, расширяется солнечное единение. И медленный, продолжительный вдох, вертикальный. А выдох может быть у каждого свой. Он может быть длинным или коротким. Но дойти до того состояния, когда вдох и выдох в равномерности идут. И практику эту делать, рассвет встречая. Занимать она у каждого свое будет намерение и стремление, но от получаса и больше. Когда это станет таким настоящим желаемым, искренним, дисциплинированным действием, метафизическая органика начнет вдыхать ту голубизну также. Не только сердце, а вся метафизическая, физическая структура тела начнет также вдыхать эту голубизну небес, эту мощь. И будут происходить разные состояния, когда организм будет освобождаться. Выход чужой энергии, выход чужеродной низкочастотной сублимативности, он будет ощутимый болевыми какими-то симптомами. Но они будут быстро проходящими. Что выберешь ты каждый, остаться в этой тьме, остаться в Каббале? Или вдохнуть небесный тот звук голубизны и силы, порывы горного ветра, свежести и новизны? Будь безжалостным с собой, ты каждый, каждый, каждый. Восстань ты в помыслах своих. Воссоедини внутри, единство ты создай. Согласие свое в себе восстанови. Солнечное единение – это силовой центр силы, который питает светом ваше подсознание. И когда осознанность понимания есть, что солнечное единение дает такой импульс силы в вас внутри, тогда и вдох у вас такой осознанный, принятие голубизны космической. И солнечное единение, и мыслеформы – все это вместе дает такой световой, движимый свет внутри груди, который задевает солнечное единение, вибрационно касается диафрагмы, усиливает ее, делает ее более волевым. И поднимая, расширяет грудную клетку вот этим дыханием и сознательным пониманием делает ее более свободной. Вы тогда при этом теряете обиду, страх, покорность, обвинение. Вы индивидуальность раскрываете при этом и умножаете силу космического огня внутри своего сердца. Это и есть сознательное дыхание сердца, космической голубизны, божественности настоящей. И солнечное единение, там ниже вот этот столб света внутренний. Он такой весь игривый. Игривость его всегда такая. Не надуманна, а она сильна. В переводе на человеческое понимание, этот световой столб света внутренний обладает мощностью. И вместе с тем, также присутствует наполненность игривости духа, игривости радостной, настоящести, духовности. Это стимулирует очень большую часть головного, спинного мозга. Касается и правого, и левого полушария. Касается полностью затылка. Затылок начинает как-то отвечать, какая-то происходит в нем активность. И вот эта достоверность индивидуальности начинает все более явно проявляться. И при этом помнить нужно, что нужна дисциплина, и как можно чаще это практиковать. И тогда это становится вами, и вы становитесь этим. Эта радость, она другая. Она более активно объемная, потому духовность, божественность – это многомерность, и это творение Творца. И там всегда присутствует вот это понимание миира, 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 мироздания, изначальности, гармонии, ответственности. И вместе с тем, это радость такой силы, которая начнет воссоздавать, возрождать внутри вот эту диафрагму, легкие, гортань. Небосвод ваш выстраивая в человеческом, сознательном, подсознательном. Собственный свой небосвод. Защищенность. Свет – это всегда непомерная защита.
И настоящий космический свет божественный, он является непомерной защитой. Он несет мир, свободу. Он из нее состоит, и он ее выстраивает. Выстраивает – это значит, грудная клетка метафизически начинает меняться. Может быть более активное дыхание или более замедленное. Перепады будут и в окружности головы, в сознании, и в грудной клетке одновременно. К этому нужно отнестись с пониманием, знанием, что это временное, и оно выровняется. Усилит саму явность жить, ответственность, мир, свободу. А всю апохондрию, злобу, ненависть, обвинение, суждение вытеснит. И когда это будет происходить, вы будете ощущать очень разные состояния. И все будет зависеть от вашего, не обвиняю, а утверждаю, что выбираю. И если здесь будет звучать мир и непокорение тьме, мир, свобода, значимость первичности жизни божественной, вот тогда это быстрее будет происходить. И эта свобода, она ощутимостью своей, движимостью, ясностью проявляется именно в дыхании. Пауза. Сердце дышит. Эта совершенная могущественная мудрость передана человечеству для спасения самого человечества и для увеличения мир, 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 свобода, мир, свобода, мир, свобода. Нужно понимание это рассмотреть по-другому. Было всегда, что дыхание – это легкие, и дыхание – это носоглотка, и еще что-то как-то. Но все вот так скомкано и подавалось массе человеческой, и в этом была иллюзорность. Основа правды силы была изъята, и подавалось все это линейно, скомкано. Почему, когда это скомкано, здесь потеряна была радость? Потерян был вот этот пульс мира, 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 свободы. Потерян он был. И поэтому оставалась только вот эта линейная иллюзорность, а это вытеснили. И за какие-то прожиточные временные рамки, проживая человечество, это вытеснило. И привычно стало выживать, существовать в мире, которым отключена и перекрыта божественность. А она питает саму жизнь. Без нее никак. Она дает всю жизнь, чтобы вы не производили, не делали, божественность, Бог дышит вами. И когда это сердечное дыхание, это настоящее дыхание Бога в вас. И это понимание дает вам стратегическую составляющую ваших помыслов, объединяя гортань с вашим сердцем. Не просто дыхание, а дыхание с сердцем и звук вашей гортани, они становятся едиными. Если вы практикуете это упражнение, если вы дисциплинируете себя и практикуете это, вы помните, что это естественное и необходимое ваше усиленное звучание. Тогда гортань, область горла, звук ваш освобождается от налета загрязнений социального устоя, родительских всех глобалистов, страхов, внедренных их психотропных войн, психотропного вмешательства в человеческое сознательное. И вот эта вредоносность, ее можно снести, признав, что звук вашего звука, вашего голоса, вашей гортани, вашей грудной клетки, объединенный солнечным единением. И снова выводите звук, гортань, солнечное единение. 3 вдоха-выдоха. Дальше делайте 3 вдоха-выдоха. Звук, гортань и сердце. И снова возвращайте. 3 вдоха-выдоха. Звук, гортань, солнечное единение, сердце, звук, гортань. Вы все время в сознательном дышите и утверждаете сознательно, что победимость света торжествует. Вы этим вдохом-выдохом утверждаете свое намерение, что вы выбрали свет. И тогда он будет у вас материализовываться. По-другому он не загорится, этот свет, этот огонь космический. Ваше утверждение, что вы выбрали путь света, и свет должны быть очень актуальными и очень настойчивыми. И здесь создается, соединяется вашими помыслами, сознанием,
вот этот вот центр силы. Он у вас расширяется, он становится более активным и недоступным. Недоступным для вторжения в ваши помыслы. И звук выравнивается. Он убирает ваш звук через дыхание, сердце, солнечное единение, область гортани, звука вашего. Вычищает все вот эти наслоения люциферианское религиозно-государственное вторжение. И через какой-то промежуток времени у каждого будет свой, вы обретаете совсем другой голос свой. Обретаете свободу здоровья. И, конечно, беспрекословного, неделимого ни с чем слова Меира, изначального, созданного Творцом. То творение, что было создано самим Создателем. И это актуальность сегодняшнего момента. И это открытие той настоящести силы, с которой силовая масса силовиков воплотилась в эту измеряемость, в эти временные рамки сюда, на планету. Она этим изначально обладала. И кто из вас, практикуя, могут быть отторжение и неприятие, ибо тьма будет бороться. И вам нужно выставить вот это понимание, что победа света превыше всего для меня. Победа мира, мироздания. Первичное создание Создателя – Меир. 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 Это самый мощный тот пункт принятия, в вас он находится. И сердце начнет ритмичность свою набирать, свой ритм выставлять. И в этом есть то глобальное помешательство, вмешательство в человеческом сознании, что генная инженерия, которая сейчас вносит дурман этот в человеческом сознании, имеет силы, что вы продолжением своих родителей являетесь. Это тот уход от истины, ибо воплощались сюда уже по-другому, и уже нарушена была вся генетика. И в этом неимоверное преимущество силы света человечества. И это великим даровано самим Создателем. И если множество из вас это примут как основу созидания, дыхания жития, жития Меира, сердца, и когда это становится вашим приоритетом всему, над всем, вот эти убеждения, привычки, проживания, это все начнет рассыпаться в единение в этом. 3-3-3, дыхание сердца. И тогда он будет постепенно выравниваться, увеличиваться этот дыхательный треугольник ваш. Дыхание будет дальше идти, солнечное единение, гортань, первый мозг, лобная часть, верхушка темечка, разум, сознание. Эти диалектические произношения, разум, сознание, здесь, в многомерности, они другие. Они не разлинейны, а многомерны. И когда это начинает происходить, вы начинаете выравнивать свой гипофиз, гипоталамус. У вас начинает происходить амфорность самих мозговых волн. Они движимостью своей, ускоренность пластичностью, начинают двигаться, и они несут сознание. И добавляют в ваши мысли формы силы. Силу, которая несет материализацию вашим словам и мыслям. Многомерность. И внутренняя часть вашего головного, спинного мозга начинает пульсацию, свою настоящесть. Она расширяется и увеличивается. И тогда затылок также будет ощутим. Он также даст импульс и коронной чакре, и корневой. И вот это и будет единение вашего головного, спинного мозга, солнечного единения, гортани, сердца. Это и есть дыхание сердцем. И если есть понимание, что многомерность, она естественна, она двигаться будет в потоке своей изначальной той составляющей, не привязанности к генетике родительской или потомства, а к составляющей той Меира, мироздания, гармонии, силы света. И отключает при этом генетику родителей. Отключение происходит, и это естественное состояние происходит в самом мировосприятии сознательном. Сознательном мироощущении мозговых, мыслительных процессах самого сердечного клапана, клавиатуры сердца. Чтобы понять это более расширенно, необходимо прослушать предыдущие уроки этого канала «Новое пробуждение человечества».
И что даст вот это понимание? Отключение генетической программы родителей третьей измеряемости. Полное отключение. Здесь очень много будет тех сбросов той кармической задачи родителей, родовой системы, структур, родственников. И, конечно же, вот это религиозности. Ибо она линейна, и она никогда не даст выход на высоту, на расширяемость, на раскрытие познания вот этих сверхвозможностей. Все, что она делает, это удерживает в статичности, трехмерности, линейности. И когда вы практикуете это дыхание сердцем, задеваете все свои основные состояния. Ваша чакровая система начинает оживать. Она начинает сбрасывать все чужеродное. Не только чакровая система, а энерготела также, они начинают оживать. И вот здесь понадобится ваша индивидуальность. Ваша индивидуальность – это активатор вашей силы. Непомерной собственной силы в этом слове заключено. Чем больше искренне она звучит, чем яростнее и чаще она проговаривается гортань, а она задевается обязательно первый мозг, темечко. И вот здесь происходят те чудеса, о которых так давно подзабыли, которые так далеко спрятаны от человечества. Человек перестает жалеть себя, перестает ненавидеть, обижаться. Он начинает осознавать мощь траектории своих помыслов и силу собственного дыхания сердца. В этом непомерное волшебство. И более подробно можно это услышать на прямых передачах этого канала «Новое пробуждение человечества». Но ваше намерение должно быть первично – мир, мироздание. Мир, мирозданию. Мир там, где идут взрывы. Остановить это братоубийство сейчас. И если это яростно будет звучать, настойчиво будет звучать «остановить убийство», эта мышца сердца начнет активироваться у вас. Без вот этого мира ее нереальность активировать. Одними практиками этого будет очень недостаточно. Здесь звук гортани, раскрыть его возможно в активном произношении. Не просто произношение, а пожелание этой стране, где идут взрывы, миира, беспрекословного. Миира того, чтобы мироздание и планета удержала свой звук. Ей также необходимо удержать этот звук, миира, сейчас. И это касается не только этих двух стран, а касается катаклизмов, которые происходят в мире. Вот это и есть та ответственность, которая есть в ваших сердцах, в вашем дыхании, в вашем сознании, подсознании, надсознании. И если самым активным станет ваше произношение «мир», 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 тогда это будет происходить огромные изменения. Цикличность достоверности, цикличности меняемости происходит. И это можно изменить и ощутить, когда вы будете практиковать это дыхание сердцем. Это будет видимым. Помните, что мир создавался первично Создателем из звука «мир», «мир», «мир». И если это звучит искренне и яростно у вас, уничтожение цивилизации будет остановлено. Как необходимо это каждому вашему сердцу, каждой душе, самой планете и самому мирозданию. Восстань, человек! Восстань, человечество! Останови! Создай! Усиль мир! Мир! Мир внутри себя! Услышь звук сердца своего, и звуком сердца создавай этот мир. Защити себя, ты человек, ты человечество, защити. Победа света торжествует. Мир, мир, мир. Победа света торжествует. Сила свободы. Курс «Дельфины». Проводник Ольга.
Курс содержит прямую передачу. Все уроки этого курса, они практические. И чтобы усилить более быстрое принятие, высвобождение, понимание, есть необходимость прослушивания предыдущих видео этого канала. Когда выносим благодарность планете через передачу другим, силы у нас в сотни тысяч раз восстанавливаются быстрее и больше. В нас каждом, кто это передает. Ложности здесь нет. Здесь истина горит, пылает. Планета силу и свободу обретает. Та сила, которая нам дана, она усиливается сейчас в сотни тысяч раз. И нам ее нужно взять, по-настоящему честно принять. Нам необходимо ею стать, не просто взять. Чтобы снести все эти безумные планы их, тех, кто потерял все, и в своем безумии пытается уничтожить человечество и планету. Нам необходимо громко всем об этом вспомнить и восстановить ту изначальную проводимость световую и непомерную благодарность единства с планетой. Стать этим и навсегда потерять все страхи. Дать сиять своему солнцу внутри себя. Это самые важные дни. И нам необходимо успеть здесь как можно больше активировать в себе эту силу. Вспомнить, что совершенство наше находится в нас внутри. Это то волшебство, которое так долго ждет своего пробуждения в нас. Это то волшебство, это та величественная, естественная, волшебная сказка, о которой мы так много подзабыли и даже в детстве не мечтали. Нам ее необходимо достать, раскрыть, понять и принять. Решайтесь, решительности всем, и делитесь этим как можно больше и чаще. Нам всем это очень нужно. Курс «Дельфины». Благодарность наша непомерна творением Творца, Сириуса, дельфинам и китам. Они незримо обучая нас любить самих себя и все творения Создателя. Приглашаем на уникальный практический онлайн-курс. Обучение, которое ведут Плеяда, Сириус, дельфины. Настоящая активация божественности, изобилия в единении, осознанном принятии денежного изобилия. В ускоренном режиме способствует поднятию в себе божественности, усилить безусловную любовь. Активация чакровой системы. Восстановление баланса женской и мужской энергии, гармонизация. Исцеление понимания любви на уровне элементала сознания тела врожденное. Техники выравнивания внутреннего позвоночника. Вертикальное дыхание, способствующее синхронизации правого и левого полушария. Восстановление вибраций собственного голосового звучания. Освобождение рассудочной части, воссоединение с божественной основой. Техники усиления интуиции первого чувства. Открытие нитей ДНК. Принимая сердцем чистый свет в честности, возможно совершить мощный прорыв. Усилить магнетизм в себе, принимать потоки 5D. Решайтесь, нет возможности откладывать. Воссоздать силу божественности в себе. Важность этого обучения в том, что честное принятие даст возможность передавать мудрость другим. Все это глобально для всех и касается каждого. Важно сейчас действовать честно. Спасаем самих себя в единстве. Ясности, решительности всем. Приглашаем всех к познанию силы божественности в себе. Вопросы и запись по номерам в описании.